Очень короткое видео и очень э, информативное и полезное, которое раскроет вам глаза на э, манипуляцию и зомбирование э, основной массы населения, например, Украины, блогерами на YouTube. Да? Вот я вам что-то покажу в этом видео, такое, э, что просто уронит э, большинство известных блогеров да, в глазах, потому что они, получается, намеренно вводили в оману, так сказать, э -э население, да, тех, кто их слушает, подписчиков, потому что сами они не да. О чем речь? Речь будет о посвечении полицейского. Вы видите, вот э якобы такой оригинальный скажем, ну тут нету надписи, но обычно многие даже известные блогеры вам показывали вот такой вид посвящения полицейского Украины, что вот такой зарегистрирован именно Верховную Раду вот именно вот это вот форма. И часто вы слышали, даже много есть видео, где просят, кого вот полиция пытается предъявить, ну, сказать, а ну покажите ваши документы, да, и показывают свое удостоверение, и говорят, а ну переверните его с обратной стороны, я хочу побачить с другой стороны. И значит, воно вы не правочин, то есть у вас оно не соответствует вот такому образцу. А, Да. И вот блогеры некоторые возят распечатку. Правда, в этой распечатке я не видел, вот пускай они покажут, в каком году а, вот это посвечение был принят вот такой образец. Потому что я думаю, скорее всего ну, где-то в 2015, там, да, вот когда свергли Янукович, вот этот конституционный переворот произошел. И это, наверное, было первое, да, национальной полиции, как должен выбрать, вы, выглядеть по -свич. Или оно вообще еще, вот как бы, ну, это одно из первых. Но, оказывается, вот что мне попалось в сети, какой документик в картинках внимание сейчас многие просто обосрутся от э, от вот этой информации да? опа и что мы тут видим а мы видим э, классическое посвящение полицейских то самое которое многие блогеры говорят не правочин воно не действительно, это додаток даже тона и так далее что мы видим Документ затверджено. Наказ Міністерства внутрішніх справ. Заметьте, заглавный, дальше маленькі букви, да, все України, правильно написано. Да? 26.04.2017. Номер цього наказу 347. Даже. Наказ Міністерства Ну. І ви розумієте, да? і зразок бланку службового посвідчення Національної поліції України. Далі написано директор Департаменту формування політики щодо підконтрольних міністрові органів влади та моніторингу МВС. МВС, кстати, да? і от «В.Е. Бондар. Бондар, вот такой, даже вот автор, кто его, Бондар, да, В.Е. Бондар, да, под, под, подписал его, да, вы видите образец, классический, 2017 года, то есть, еще далеко до пандемии даже, спрашивается, да, эту информацию. Я нашел, я, не юрист, не какой-то, да, и вот она мне попалась. Случайно, случайно я картинки хотел скачать совсем для другого видео, да, сделать там расшифру. И вот попал. вот этим, понимаете, никому, а они не дурачат людей до сих пор этих полицейских, а ну покажите мне обратно. Ой, цены все, с выигрым. Вот, я думаю, кстати, этому видео очень обрадуются полицаи, которых нагибали вот эти вот э, зазомбированные, да, э, блогерами, кстати, людишки, да, которые теперь они могут сказать, о, смотри, ты что, дебил, тем более у них уже там немного новая форма э, принята э, в 2024, кажется, году, где, наверное, из-за такого вот или 2023 конца э, где из-за такого отношения, что их постоянно просят э, люди, зазомбированные вот этими блогерами, достать это удостоверение, а, приняли, что тут типа посвечене, бы тут нету надписи типа Хотя, как вы понимаете, вот, согласно этому документу, такое посвечене как раз оно действительно и как раз оно является посвящением национальной полиции Украины вот. понимаете, как у вас, а вот это посвящение, да, вот я не знаю наверное, оно э, не было принято еще, да, как здесь затвержено кем-то, то есть оно просто как бы, да, то есть либо оно ранее, более ранний вариант, тут вот у меня нету, ну, а здесь 2017 года, пожалуйста да, если э, вот полную расшифровку вот такого, у кого есть какой год, когда оно было вот такая форма, как они, вот эти блогеры, любят оперировать. Если оно раньше, то вы понимаете, что как их одурачили вот эти все блогеры, псевдо-юристы, адвокаты вот такие, как бы ну вы понимаете, такие прокляпанные, типа блогеры, правозащитники, какие они выходят сумасшедшие да, Когда вот есть документ, который э, они поленились даже пробить, вот это посвечение, э, вот почему я его так легко нашел, да, почему они не нашли. Ну, вот, документ уже старый, да, 2017 года.